чем разница между спекулятивной торговлей и инвестициями? Всем привет! Очень часто люди путают спекулятивную торговлю с инвестициями. На самом деле разница колоссальная. Конечно, в любом случае эти два способа заработка способны увеличить вашу доходность. Но не стоит забывать про риски, которые возможны в обоих случаях. В этом видео я расскажу, чем отличается спекулятивная торговля от инвестиций. Меня зовут Александра Шпицер. Я автор проекта «Сашкины финансы», где я обучаю, как зарабатывать на трейдинге и инвестициях. Ставьте лайки, и мы начинаем. Что же такое спекулятивная торговля? Спекулятивная торговля как раз является то, что принято называть трейдингом или игрой на бирже. Спекулянты – это люди, которые пытаются заработать на колебаниях цен активов. То есть они покупают различные активы с расчетом продать их через какое-то время и, конечно же, заработать на разнице в цене. Для этого нужно предсказать, куда пойдет рынок. Здесь важны изменения цены и тренды. В общем, очень много факторов. Для более глубокого погружения давайте сравним спекулятивную торговлю и инвестиции по нескольким параметрам. Горизонт инвестирования. Трейдер владеет активами недолго, от считанных секунд или минут, и это называется скальпинг или торговля интрадей. Соответственно, сделки происходят часто, но при этом необходимо помнить, что брокерские комиссии заметно снижают доходность в этом случае. Часто для увеличения своего дохода трейдеры торгуют с плечом, то есть они берут деньги в долг, чтобы купить побольше активов и потом их выгодно продать. Это позволяет заработать значительно больше, чем при работе только с собственным капиталом. Существует две стратегии заработка. Можно покупать активы с расчетом на то, что их цена вырастет. Например, купили акцию за 1000 рублей, цена выросла, продали за 1200 и заработали таким образом 200 рублей с каждой позиции. Но некоторые спекулянты не прочь поспорить с рынком, и это означает сыграть на понижение цены, то есть заработать на падение стоимости активов. Например, взять акцию в долг по цене 1000 рублей и вернуть ее обратно, когда цена станет 800 рублей. Таким образом зарабатываем те же 200 рублей, но уже на падение цены. Важно помнить, что плечи и игра на понижение, безусловно, могут принести дополнительный доход, но и могут разорить. Ну и, конечно же, многих волнует вопрос, как выбрать активы для заработка. Выбор активов может происходить с помощью технического анализа, это изучение графиков цен и объема торгов, а также спекулянты выбирают активы на основе новостей, макроэкономической ситуации, отчетов компаний и фундаментального анализа. За этим нужно следить постоянно. Многих также волнует вопрос, стоит ли распределять свой капитал между разными активами, или можно делать акцент только на одном. Это называется диверсификация. Вложения спекулянтов зачастую слабо диверсифицировано, что порой приводит к плачевным последствиям. Диверсификация необходима для того, чтобы уменьшить риски путем грамотного распределения денежных средств. Бывает так, что трейдер долго торгует всего одним-двумя наименованиями акций или фьючерсов. С одной стороны, это позволяет хорошо изучить некоторые инструменты и получить определенные навыки. А вот с другой стороны, это серьезно увеличивает риски потерь. Каковы могут быть результаты спекулятивной торговли? Иногда удается обогнать рынок. Некоторые спекулянты годами хорошо зарабатывают, в том числе и на ошибках других трейдеров. Для успеха нужны глубокие знания о фондовом рынке и большой опыт. А еще требуется достаточно много времени, вплоть до десятков часов в день для анализа. Но важно помнить, что зарабатывать спекуляциями сложно, особенно новичкам. А зарабатывать стабильно годами возможно только при правильной подготовке к торговле. Давайте подведем итоги. Важно помнить, что трейдинг – это очень рискованно. Без обучения не стоит рисковать крупными для вас суммами. Если вам хочется попробовать себя в роли трейдера на бирже, это прекрасно. Выделите на это небольшую сумму, которую не жалко потерять, тестовую, и отделите ее от ваших инвестиций. Не надейтесь быстро разбогатеть с помощью фондового рынка. Быстро можно только потерять. Кстати, напишите в комментариях, был ли у вас уже опыт, связанный со спекулятивной торговлей. Теперь перейдем к инвестициям. Если есть время и желание изучить, например, отчетность компании, то вам подойдут активные инвестиции. Только не забывайте о распределении рисков вложения. Какой бы перспективной ни казалась компания или отрасль, вложить туда все ваши деньги – это, безусловно, огромный риск. Если же вы не хотите тратить много времени на отслеживание финансовых показателей компании и выбор бумаг, то в этом случае альтернативный вариант – это ETF на индексы акций и облигаций. Теперь поговорим с вами об инвестициях более подробно.
Ведь инвестор тоже хочет иметь доходность выше среднерыночной. И для этого он выбирает отдельные акции, недооцененные или с хорошими дивидендами. Уоррен Баффет – один из крупнейших и наиболее известных в мире инвесторов. Состоянием на 2022 год в $104,5 миллиарда. Сделал он это состояние на инвестициях. Но это надо сказать сложно. Вот что говорит Бенджамин Грэм в книге «Разумный инвестор». Пассивный инвестор прежде всего стремится избежать серьезных ошибок или потерь. Кроме того, он хочет быть избавлен от трудностей и волнений, связанных с необходимостью постоянно принимать решения. А теперь поговорим о горизонте инвестирования. В отличие от спекулянта, активный инвестор обычно вкладывается на большой срок – годы или даже десятилетия. Сделки при этом совершаются реже, чем в спекулятивных стратегиях. Важный инструмент в арсенале активного инвестора – это фундаментальный анализ компании, то есть изучение финансового состояния бизнеса, чтение отчетов и глубокое погружение. Если спекулянту важны быстрые изменения в цене, то инвестору интересна доля в хорошем бизнесе и доход от нее в виде дивидендов или роста стоимости компании в будущем периоде. Безусловно, в инвестициях важна диверсификация. Портфель инвестора обычно хорошо диверсифицирован. Деньги вложены в компании разных отраслей и даже разных стран. Это повышает шансы на успех благодаря снижению рисков. Если вы хотите научиться стабильно зарабатывать на трейдинге и инвестициях, подпишитесь на мой бесплатный телеграм-канал, где я регулярно делюсь торговыми стратегиями, которые принесли мне более $7 миллионов. А также в своем канале я оперативно размещаю последние новости в сфере инвестиций и трейдинга. И даю комментарии о ситуациях на фондовом рынке. Вы первыми узнаете самые горячие новости рынков и анализ перспективных инструментов, что поможет вам понять, на чем заработать здесь и сейчас. Кроме того, у канала есть очень активный чат, где вы сможете пообщаться с увлеченными людьми и опытными трейдерами, поделиться опытом, обсудить идеи и задать вопросы. Это своего рода мини-клуб по интересам. Ссылку на канал оставлю под этим видео. Жмите на ссылку, подписывайтесь на мой телеграм-канал и следите за последними самыми актуальными событиями в сфере инвестиций и трейдинга. А теперь поговорим про результаты инвестирования. Можно быть активным или пассивным инвестором. Например, активный инвестор может получать доходность выше среднерыночной, но это весьма сложно и получается далеко не у всех. Для изучения отчетов и выбора бумаг нужны определенные знания, но при этом быть активным инвестором менее трудозатратно, чем трейдером. А вот пассивные инвестиции – это относительно простой подход, который не отнимает много времени ежедневно. Чаще всего современные пассивные инвесторы используют фундаментально крепкие активы, которые достойно переживают любой кризис. Это упрощает принятие решений. Не нужно искать будущих лидеров роста с большим риском ошибиться. То есть сиюминутные колебания цен такого инвестора просто не волнуют. Доходность вложений получается как в среднем по рынку. Поскольку в долгосрочной перспективе рынки обычно растут, пассивный инвестор может рассчитывать на прибыль. Главное, чтобы была четкая стратегия и ребалансировка портфеля. Отказ от полных попыток обогнать рынок в случае с пассивным инвестором уменьшает риск принятия неверных решений. А снижение издержек при прочих равных увеличивает доходность. Поставьте лайк этому видео, ведь теперь вы знаете, в чем основное отличие между спекулятивной торговлей и инвестициями. Нажмите кнопку подписаться, колокольчик и включите уведомления о моих новых полезных видео, чтобы смотреть их первыми. А также подписывайтесь на мой телеграм-канал, ссылочку я оставлю в описании. Жмите на одно из видео, которые видите сейчас на экране. С вами была Александра Шпицер. До новых встреч в следующих выпусках.